Ребята, вот еду на автобусе, и он свист какой-то стоит в автобусе. Прям дикий свист и какой-то немножко, как будто, я не знаю, запах. Вот хочу подойти к водителю, спросить, может он автобус дезинфицирует перед поставкой в гараж. Сейчас уже время 2 часа 3 минуты, 7 июня 2024 года. И вот такой свист. Когда автобус останавливается, этот вот дикий свист прекращается. Как будто вот воздух, знаете, когда ну, вот какое-то большое надувное изделие спускаешь, воздух вот такой, как будто воздух идет. Но это не кондиционер, вот послушайте. Но вот когда останавливается, он раз прекращается. Только поедет, он опять начнет так вот свистеть сильно. А вот мне интересно, вообще должны дезинфекцию проводить перед тем, как поставить в гараж? Ну, это, наверное, в гараже, но не при пассажирах. Вот слышите свист какой? Кто знает, что это за свист? Напишите, ребят. Вот поехали опять шипеть, ребят. Скажите, пожалуйста, здравствуйте, скажите, пожалуйста, что у вас так шипит в салоне? Свист такой, воздух идет. Ну, я что? Но не кондиционер. Я знаю, что. А что это свистит? Воздух? Откуда? Дезинфекция, что ли, какая-то салона? Двери нет. Ну, свист дикий стоит. Я понимаю. Вам что мне предлагаете? Вас высадить и поехать в парк ремонтироваться? Ну, просто мне интересно. Мы ехали, а Шуша закладывает свист такой. Я знаю, на ремонт поставим. Понятно. Всего доброго. Так, откройте нам свист. Ребята, но водитель сказал, что поставит автобус на ремонт. Он знает, что свистит. И говорит, а что вы предлагаете? Вас высадить и поехать в парк? Ну, спасибо ему, конечно, что он нас не высадил, потому что это последний автобус уже. Вот. Время, видите, сколько время? 2 часа ночи, 08 минут. 7 июня 2024 года. Вот. Сейчас мне еще дальше ехать. В общем, всего доброго, доброй ночи вам. Может быть, кто-то из вас знает, что это за свист такой. Желаю вам спокойной ночи, приятных сновидений, доброго утра следующего дня. Я поехала дальше. Доброй ночи. С любовью к вам, ваша Лена.